Что делать, если некуда девать свои нервы и время? Конечно же, начать делать ремонт. Почти полгода мы активно ремонтируем наш новый дом. И вот уже несколько месяцев эта комната стоит без дела. Все из-за дефекта, что мы обнаружили в процессе ремонта. Снимая потолок, мы нашли под скосом полностью прогнившие брусья, на которые установлена крыша. Это был полный кошмар. Внутри было все мокрое, все в грибке и плесени, вода просто просачивалась внутрь. И самое ужасное, что через пару лет эта крыша могла полностью сломаться. Нам долго не могли это починить, поэтому ремонт здесь стоял на стопе. К счастью, перед морозами удалось все восстановить. Но теперь главный вопрос – сколько стоило нам починить такой дефект? Пиши свой вариант в комментарии и узнай ответ.